Осенью, когда наступили первые заморозки, я собрал черноплодную рябину, взял мед и стал делать, так сказать, медовуху на черноплодной рябине. Сейчас вот зима, уже середина января, снег выпал. И вот сейчас я буду пробовать эту, так сказать, или вино, или медовуха с черноплодной рябиной. Цвет вот такой получился. Так, запах. На медовуху, конечно, запах немножко схож, но присутствует черноплодная рябина, такой вот. Сейчас мы еще добавим.